Утро начинаем сегодня вот с такой прекрасной красоты. Видите, сидят, охраняют яйца. Видите, вам с добрым утром красивые цветочки. Пасхальная уже тема у нас. Пасха. Вот такая красота. Всем приветики, друзья! Начинаю свой новый влог. Ждем гостей. Должна приехать моя подруга с мужем. Ну, конечно же, не буду снимать. Не хотят. Ну, так, что, как будем, что делать. Может, на прогулку выйдем или, может, кофе будем пить. Вам все покажу. Покажу вам, что мне подруга привезла, как всегда. Вот такое вот вино клубничное. Это вот она все сама делала. Это такое Мирабеллин желе. Даже не знаю, как по-русски. Ну, какой-то конфитюр. Это цукини, салат. Все сама делает тоже Анютка. Это белая смородина желе. Надо в холодильник поставить, уже жидкая. А это с черной. С черной смородины варенье. А это вот или яблоки, или грушки. И видите, все так красиво запаковала. Эти еще были, сейчас сняла. И вот тоже какие-то ликерчики. 2. Видите, и еще этот яичный ликер тоже она сама делает, привезла. Ну, еще и подарочки к дню рождения. Тоже сейчас вам покажу. Вот что мне еще подарила моя подружайка Анютка. Вот такой вот домик. Ну, можно композицию подставить, да, на эту досточку. Домик. Тут сердечко и вот свечку сюда вот можно воткнуть. Такая композиция. Тут написано «Хорошо, что ты есть». Такая моя Анютка. Заботится обо мне. Так, тут еще вот такая вот деревянная. Ну, какие-нибудь или орешки положить, или чипсики, или что-то другое. Она мне подарила еще 3 таких. Ну, по отдельности можно поставить что-нибудь на стол. Так, что еще? Вот такие вот колокольчики она мне подарила. Они вот тут 4 разные. Я же все люблю. У меня на лестнице же тоже этот, ну, вот висит. Вот такой вот, видите, колокольчик. Такая красота. И еще вот такую свечку. Она говорит, когда она свечка прогорает, а здесь вот такой вот узорчатый оболочка остается. Не будет такая стоять красивая. Вот такие подарочки. Спасибо, Анютка, тебе еще раз от души. Благодарю, моя дорогая. Вот красотень. Смотрите, какая милота. Детки, наверное, мастерили, повесили на Пасху. Какая прелесть. А здесь посмотрите на эту сладкую парочку. Это мы приехали в Шпрейвальд с друзьями. Хотим покататься на лодке. Ждем, когда лодка будет отправляться. Красотища какая пасхальная. Ну, вон там внизу на лодке сейчас поплывем с вами. Hast du Kollegen, brauchst du keine Feinde. So, ein paar Minuten noch, wenn wir starten, wenn wir die mal vorgestellt haben. Сидим уже в лодке, ждем отправки. Такой столик здесь у нас, цветочек.
Тут корзинка с ликерчиками. Можно выпить. Начинаем свой путь. И, как всегда, колокола нас сопровождают. Вот столько нас в лодке. Один, конечно, гребет. Много разговаривать не буду. Наслаждайтесь вместе с нами прогулкой. Будем плыть 1,5 часа. Ja, der hat dir das Rudel geklaut, das hat er. Also, ist schon lustig hier. Ich bin heute zum ersten Mal hier. Na, jeder fängt mal an. Jeder fängt mal an. Dann wissen Sie noch gar nicht, wie oft ich schon hier war. Naja. Ja, es wird jetzt ein bisschen relativ zügig rausgehen, das Wetter wird sich auch drehen. Das ist okay. Ein paar Kuscheldecken sind an Bord, die können sich schön ein bisschen miteinander falten, wenn sie reinkuscheln. Wie gesagt, die Männer behalten die Hände dann auf dem Tisch. Wir sind heute noch ein paar mehr Pferde. Und damit erreichen wir flaches Wasser. Ich habe den Schleusenradlos angezeigt, dass er wirklich jetzt auf diese Tour fahren. Im Laster kommt er raus. Das ist die dritte Wehranlage. Zwischen den Balken wieder liegen. Hier schließen wir unsere Kähne zum Teil auch an. Wir bewirtschaften 3 Häfen, Hafen 1, 2 und 4. Der Fährmanns war ein flottes Rudel. Hat die Fährmannsgemeinschaft am Strandkaffeehafen 4, wo wir anlanden, und die Fährmannsgemeinschaft der lustigen Booten Hafen 1, die wir gestartet sind, in unserem Verein integriert. Und wir werden, ja, die Häfen im Sommer natürlich langweilig, das Taco. Brauchen Sie nicht diskutieren, einfach bezahlen. Sonst wird es zu teuer. Unser kleiner Grillplattchen, unser Vereinshäuschen, noch ruht der Hafen relativ. In 2, 3 Wochen geht das hier auch los. Das ist ja alles Schön beschnitten hier. für Fahrten mit. Wir haben immer ein bisschen Spielraum. Für bestellte Fahrten, das sind ja bestellte Fahrten, das ist die Vororder, das machen wir natürlich nicht so auf Tour. Wenn Sie hier mit dem Grill arbeiten, das ist eine bestellte Fahrt, und dann haben Sie auch Ihren Fährmann sowieso den Kontakt. Ich habe schon den Zettel gekriegt vom Martin. Das ist aber schön. Ja, mal gemütlich da. Da sehen Sie mal 10 Mann, 11 Uhr, halb 11 Abfahrt, wa? Aber unser Kollege weiß schon, wovon er redet, den Sie am Telefon haben. Da tut sich vorher nicht viel. Die Einheimischen, die haben alle diese Sonderberechtigung. Noch wenige Kilometer befahren der Strom des Schifffahrtsgewässers. Dann brauchen wir ein Führungszeug eines Sportbootes. Hier sowieso. Специально не включаю вам музыку, чтобы вы услышали пение птиц. У нас тут ликерчик с собой взяли из дому. Собственного приготовления. Какая же прелесть. Птички поют. Безветренно. Любимые друзья рядом. Красота. Also wenn wir zum Beispiel selber... Wie viel Zentimeter gehen wir jetzt hoch? Warum nicht? Darf ruhig mal Steckern heute noch. Warte mal, wenn ich meine Brücke nur 7 morgen wieder hier habe. Das weißt du nicht wieder. Kann es dann schon mal sein, dass wir ein bisschen länger brauchen. Heute nicht. Ich war mal bei einer Mittagstour, dann geht ihr auch.
Bei mir so tief. Aber nicht mit mir, da kann sie gar nicht so schön bewegen. Nur mit 364. Text extrahieren gehen. Da kannst du jetzt hier so einen Text. Übertrinken, Oster trinken. Text. Ja, aber Xenia hat ohne Handschuhe warme Hände und ich nicht. Ja, also Machst du das? Ja, doch, ich bin nicht. Die Männer dürfen. So, die Männer dürfen das. Philipp Palle. Letzte Wehranlage wäre mal gut Meter. Gehen wir mal aus, mal so Meter rum. Mach einfach so, dann. Wir sind hier ein paar Zentimeter unter normalen Wasserpegel. Dieser Wasserstand hier wird noch drastisch runtergehen. Der lässt sich nicht stören, meinen Sie? Oh. Lässt sich stören. Haben Sie mal nicht so eine Angst. Sie wissen, dass überall Blutspenden gebraucht werden. Ich darf mich verabschieden. Stell dich mal hin, junger Mann. Stell dich mal hin. Oh, jetzt schwimmt doch die Ecke. Aber sonst eigentlich bis 17 Uhr oder 18 Uhr, Vorne ne? schwimmt War das eine ganz im weiße. Sommer. Muss mal gucken. Das ist relativ weiß. Länger. Keine Ente, ist auch eine Gleich, wenn du Sonderfahrt Durfte da vorne rumpaddeln. Da wird ein Schellentenpaar da vorne unterwegs sein, aber die Enten brüten schon zum Teil. Die Schellente ist immer sehr zeitig. Jetzt hat er getaucht, glaube ich, auch. Guck mal, er kommt ja wieder hoch. Der hat, glaube ich, und mit dem Boot, glaube ich. ja. Ich denke mal so Anfang Mai. Zu Pfingsten kriegen wir meistens dann gleich die ersten Kunden. Er hat natürlich seine weißen Flügel. Ja, mal reden wir. Ich denke, gleich ist er weg. Das ist erstaunlich, dass er Och, ich doch mit hin. Der Tasche gefallen? Schon ein bisschen gut. Selfie gemacht oder ein Foto von uns? Das fehlt noch. ganz vorne drin in der Spitze. Da Die gibt jetzt Gas, die hat Angst. So ist besser. Apfel. Sauer. Aber ihr sagt, ich schmeckt nur der Toastbrot und Butterkeks. Nicht sauer. Dort gibt es noch was ich brauche, da müssten wir kurz Hallo, schnell verstecken. Oh, schön. An der Stange unter dem Papierkorb festhalten, das Seil drumlegen. Die Stange aber nicht rausreißen, das ist die Bierleitung. Guten Tag. Guten Tag. Raus, immer am Rande, der wird. So, Hauptspray. Links runter geht's in den Unterspreewald, schleppt sich Großwasserbogen runter nach Leipzig. Unterhalb von Leipzig verlässt man dann das Gebiet, dann geht's, der Spreewald ist, dann geht's weiter nach Berlin. Wir fahren zurück ins Oberwasser, zurück nach oben. Vaporspray, genau, die kommen dann. Jetzt geht's los. Jetzt aufgemacht, wenn man da nicht muss man natürlich, wird man das Stauschen verbinden. Das ist ja so 30 Zentimeter. Wusste. Ich habe mir schon überlegt.
Wenn schon, denn schon, nicht jetzt, sondern beim Grillen. Teilwurst. Hallo. Frohe Ostern! Ja, war doch, denke ich. Alle zurück. Du hast nicht. Hast. Stopp. Die Feier, weißt du? Ja. Ja, das meinte ich. Also das war Ein wenig gefallen hat an Bord meines Kahles. Wir würden uns natürlich freuen, wenn wir Sie irgendwann mal wieder begrüßen dürfen. Zu einer unserer Fahrten, getreu unser Motto, auch bei der größten Kugel sicher durch den Spreewald mit den flotten Nudeln. А, вы только посмотрите на эту красоту. А, какая прелесть. Все в цвету. Экскурсия на лодке нам понравилась. Очень много получили удовольствия. Сейчас едем домой. Придет мама, сын в гости еще. Будем пить чай и отмечать Пасху. Какая красота. Вот так вот украсила стол. У нас сейчас будет чаепитие семейное. Вот этот чизкейчик с вами пекли. Сейчас еще в разрезе покажу. Вот так. Очень-очень вкусный вот этот тортик. Пасочка моя. С веселыми яйцами. Ну, эти тоже с вами пекли. Вот так красили. Wie gesagt, zu Hause macht das auch miteinander. Ich stelle mir nicht draußen. Шашлычок у нас уже тут жарится. Wie heißt das, Ingo? Шашлыки. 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 Ну, видите, учится. Ага, сынок говорит, это вкусно. Конечно, вкусно. Еще бы мяско такое. Вам дымком, вас дымком обдам. Вот такая прелесть. Ну, дождичек маленько, поэтому сегодня вот под крышей. Ну, видите, у нас специально такой огнеупорный коврик. Ну, это у нас ужин. Такой вот капустный салат. Огуречики сегодня купили. Тут вяленые помидорки, оливки. Здесь у меня баба гануш называется. Этот баклажан, перчик и такая кунжутная паста. Маленькое оливковое масло, чесночок, очень вкусно. Оливки, такой зеленый салат. Это лучок поджарила с шашлыка. Картофельный салат делала. Мамулечка чебуреки испекла. Вот сидит. Добрый день всем, добрый день. Праздничного всем настроения. Да, мы вот уже тут ликерчик выпили. Да, а я уже еще и попробовала шоколад. Ну да. Ну да, ждем шашлык. И будем ужинать. Праздничный ужин. Вот такой шашлычок у нас. Такая прелесть.
А пахнет так вкусно. Красота. Слышите, что сын сзади говорит? Несколько слов знает по-русски. На следующий день. Смотрите, какое озерцо. Чертово озеро называется. Почему чертово, непонятно. Птички поют. Weißt du, warum das Teufelsee heißt? Nein. Weißt du auch nicht. Ist wie mit dem Loch Ness. Ага. Инга спросила, он тоже не знает, почему его так назвали. Но здесь, по-моему, уже с вами были. Как-то вроде бы вам уже показывала. Какое дерево мохом покрытое. Красивое очень. Hübsches Baum mit Moos. Тихо, спокойно сегодня. Птички поют, безветренно, не холодно, наконец-то. Хотя пасмурно, но ничего страшного. Зато уже потепление, слава Богу. Подошли к озеру. Называется у нас Мюгельзей. Лиля, вам привет. Вы здесь где-то недалеко живете, рассказывали. Гуляете здесь часто. И мы здесь иногда бываем. Гуляем. Мюгельзей тоже большое озеро, красивое. Уже теплоходики ездят. Ага. Вода чистая. Ну и самолет, чтобы вам не скучно было. Как всегда. Все как всегда. Ничего не меняется. Хотя каждую минуту что-то меняется. Ты что, müde etwa? Я говорю, устал? Присел. Ich dachte, du bist müde. Ich genieße Was denn? den Wald. Вальд, Вельчен. Инга говорит, я наслаждаюсь лесом. Я говорю, где тут лес? Лесок? Und spricht der Ballern, aber das hört ihr ja nicht. Doch, Habt ihr ich gehört? höre das. Инга говорит, дятел где-то стучал. Говорит, ты не слышала? Я говорю, я все слышу. Все слышу, все вижу. Птички поют, а там боберчик погрыз дерево. Blätter auf, die alle umgeknabbert sind. Тут тоже маленькие. Подточил. О, утка полетела. Цапля стоит там вдалеке, а птички поют. Стоит, не шелохнется. Перышки только, видишь, Аня? У нее туда-сюда шевелятся. Ага. Отсюда не видно вам. Ну, приблизал. Ага. Стоит. А тут картошка. Да, не говори. Ой, какая прелесть погодка. Я даже куртку уже сняла. Жарко. Угу, посвистывает так. А сзади кто-то палками гремит, ходит. Все время, когда так опять не ходит, тут червяков тут на палке. Да? Цепляют на рыбалку? Шнекенпика. Ага.
Улиток нанизывает. Was möchtest du denn trinken? Наши кукон. Чей wahrscheinlich. Надо умываться по утрам и вечерам, а не мытым трубочистком. Срам. Стыд и срам. А, кому что? А Ингу колбаску. Wurst muss sein. Currywurst hast du, ne? Карри, колбаска с карри соусом. С таким видом на озеро. А у меня чай. Schmeckt wenigstens. So gut gewürzt. Вкусно, говорит. Не знаю. А, какой пенечек красивый. А мох-то какой прелестный. Травка. Наконец-то погода позволяет разжечь костер. И как раз нашу новую печку испытаем. Что за dunkel, ne? Jetzt gibt aber Gas. Siehst du, wie das knackt? So wie unser Ding knackt jetzt. Ne? Ja, schön, ne? Ну, вот такой у нас костерчик сегодня. Das soll Edelstahl sein. Am meisten ist, nachdem du die einmal anhattest, fängt die richtig an zu rotten. Ganz geil Edelstahl. Aber reinigen. На огонь, воду и работающих людей можно смотреть вечно. Ну, на этом буду заканчивать свой влог. Всего вам доброго и до новых встреч. Всем пока-пока.